Bueno, la... uh, прежде всего, la... хотел бы поблагодарить и поздравить команду Запорожья за, uh, за то, что они хорошо играли сегодня игру. Muchas... Мы uh, пропустили сегодня слишком много мячей и слишком много возможностей упустили для того, чтобы победить сегодняшний матч и в этом раунде. И, bueno, con la que tienen... ну, в течение матча мы старались менять схему защиты, но у команды Мотор существует очень большой подбор очень квалифицированных игроков, поэтому они справлялись с нашими изменениями, соответственно, мы ничего не смогли сделать. Мы очень много проиграли поединков один в один, потому что у команды «Мотор», как я уже сказал, квалифицированные игроки. Соответственно, тоже вратарь нам не помог во многих моментах, и из-за этого мы упустили этот матч. Для нас это очень тяжелый момент, потому что мы сильно готовились к этому раунду. Мы хотели обыграть, но мы встретились с очень хорошей командой, командой оппонентом, и у которой очень хороший подбор игроков. Поэтому мы сейчас очень расстроены, хотя старались как можно лучше для того, чтобы пройти следующий раунд, последний штат.